Смотрим, дорогие друзья, с вами Папа Римский. Сегодня мы не то, что мы продолжаем. Я просто тогда устал говорить. И я типа продолжу эту серию. Да. А чё, сколько она была? Минут 8, да? Окей, это будет серия минут 8, да. Это не серия, это продолжение, ладно. А что мы делали вообще, я не помню. Чудо из чудес выполнено. Какое чудо. Нет, вы не закончили задание за указанное время. Ну и пофиг. Что делать? А, я вспомнил, мы там этого потом слепого куда-то доставили вроде. Я сейчас, короче, кушаю жвачку. Знаете такую? Типа, ну как, типа, ну как лента такая. Такая красная, в упаковке такая круглая. Я ее не ел где-то лет 5. Крутая жвачка. Всем советую. Обзор на жвачку от Папы Римского. Да, я. А чё у нас такая армия? Один слон, один лучник и 3 воина. Мы с такой армией завалим разве что какого-нибудь торговца. Какого-нибудь калеку. Реально. Какая-то параша. Так. О, сколько тут доната. Ого. Понимаю, если тут тоже ничего не окажется, я расстроюсь. О, фарфор, отлично. Так. А вот это надо все продать. И купить нормальную армию. Давай, слон, лучник. Я знаю, нам конники не нужны вообще. Пофиг на них. Они только деньги тратят. Они очень быстро умирают. Купим одного слона тут. Еще зайдем в храм. Что-нибудь купим. Сверчок. Че больше ничего. И в банк. Ну, кстати, вернули банку все эти деньги, которые я у него взял. Ну, когда мне надо было. И теперь мы в плюсе. Наконец-то. Ну, зайди в город. Да. Все, погнали. Мы вроде как эту самую делаем. Бэжи. А, это этот. Хасан и собака. Понимаю. А шашины вот эти. Давай их порвем. Шина нишни. Ну ты хашина нишин? Ну, у меня армия покруче, чем у вас. Ясно, да. Чи, да? Баллон. Ну ты кретин, конечно. Кем ты там говоришь? А, это был точно выстрел. О, корона Хасана и собака. Круто. У меня, кстати, она должна быть. Предметы. Где эта корона? О, корона. Бля, какая красивая. Что еще? Нормально. Так. Мне бы вылечить. Прекрасно. О, стоп. Блять, мне не хватает денег. Ладно, пофиг. Сейчас мы кому-нибудь дадим людей. Все, давайте их порвем. Блин, они какие-то сильные. Сейчас они нас порвут. Бля, плохо. Они сильные какие-то реально. Они всех моих слонов убили. За Орду, за Рим.
Бу-бу-бу. Не-не-не-не-не. Я пойду вылечусь. А потом к тебе приду, дружочек. Да блин, я не хочу, у меня нету слонов. Я без слонов ничего с ними не сделаю. Так. Моей себе требуется помощь. Короче, актеры мы такие, спектакли разные там. Но мы заблудились, нам холодно, и за нами волки. Помогите нам добраться до сияния. Ой, ну давай я помогу. Все, мы помогли. Ну зачем помогаем? Ну зачем поможем? Так. Нам нужны слоны. Без слонов сегодня. Нормально. Вкусная жвачка. Так. У вас хранится там абралая медь, она мне нужна. Сколько вам надо там? Хотите пожертвовать сделать? Вообще без проблем. О, вы вернулись? Вы должны отдать этому 100 пожертвовать. 1000 отдали. Ну, вообще без проблем. Спасибо за комедию. Бесплатно. Так. Не, вот это не надо. Вот это тоже. Вот это куплю. Все, мне больше нечего покупать. Что надо сделать? В бок пойти. Ну и в Сиань. Давайте в Сиань, а потом в бок. Не, давайте дойдем до Сианя, я закончу, потому что 8 минут записывается. Да. Секунду. Да. Так, Сиань. Ну, погнали в Сиань, чё? Чё, крутой типа такой, да? Блин, 8 минут прошло, я ничего не сделал за эти 8 минут. О, ваше величество, со мной там 7 актеров, они хотят вам удовольствие предоставить. Я люблю представление, посмотрим. Все по местам. Пум-пум. О мой бог. Да, вот он спектакль. Интересно, как он называется? Аристократы. Неплохо. Спасибо вам, что привели. Вот ваше вознаграждение. О, благодарю вас. Это как раз подходит расходы на алкоголь, чтобы стереть этот спектакль из моей памяти. 5000 стали. Понимаю. О, нормально, 5000. Как раз хватит на одного лучника. Да, мне слоны нужны. Слоны. Ну ничего, будет слон, я из банка возьму. Лох. Подушки надо покупать. На, держи. Серия заканчивается. Всем пока, всем спасибо.